построить, наверное, самолет. У нас уже сразу есть какие-то тут канистры. Что это такое? Да, канистры. Ого, прикольно. Выглядит прикольно. Нам, наверное, нужно пролететь до конца, либо примерно что такое. Тут у нас какой-то прочпад, либо как это называется, блок. Нам покупить. Хорошо, блок. Еще типа куда? А, сюда. И... Ой, что сделал? И, типа, куда? Как мне лететь? Во. А, прикольно даже сказать. Какие... О. Что? Ладно, все хорошо. Довольно-то прикольно, ну давай. Что тут есть? Угу. О, но у меня нет столько денег. Только. Купим блок. Блоки. Вот такое. Топливо, наверное, либо что такое. Вот здесь. А, нету денег. Ничего страшного. Так. Ну, пока что вот так построил. А как это? Что такое? А как это вот... вот. Все. Хорошо. Так. Сюда топливо ставим. А, еще одно. А ну давай сейчас на этот раз посмотрим, сколько он пролетит. О, сразу наверх. Вверх. Почему он так быстро падает? Ну, наверное, наверх. Ну, пожалуйста. Ого. Так, топливо у меня есть. И я падаю. Ля-ля-ля. Не, смотрите. Хорошо, прикольная игра. Так, вот мы куда... вот мы куда-то долетаем. Ну, посмотрим. Куда мы долетаем? Ой, давай, наверх. О, хорошо. Хорошо, ну, даже сказать. Наверх. И... Вау, очень хорошо даже. Нет. О, хорошо. Я не знал, что только что было. Уже вы можете наглядно посмотреть, насколько мы только что вот немножко пролетели. Вот смотрите уже, насколько он летит. Ну, нормально, так, быстро. Довольно-то уверенно, скажем так. А нас давай посмотрим. Почему на него не... Что? Ой. О. А ну давай посмотрим. А топливо быстро зажигается. Смотри. Что это такое? Что? Вот сюда. Сейчас. Умерла она. Ну хорошо. Ну, давай посмотрим, что тут я могу сейчас купить. Обновилось. Топливо. Покупаем топливо. Видишь, это топливо, либо что? Вот. Какой-то вот такой бак. Хорошо. И что у тебя еще есть? Что ты вот можешь мне предложить? Вот крыло хорошо бы было. Угу. Ладно, мы сейчас немножко денег получим и вернемся обратно. Я вам вот сейчас показываю, как выглядит вот мой самолетик. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь ветель. А ну давай сейчас посмотрим. Как летит, как быстро. Ого, довольно-то нормально. Сейчас полетим. И наверх. Куда? О, почти вы видели, хорошо. Быстрое включение, смотрите. Я сейчас буду падать. И я прошел, ура. Нам нужно... Ля-ля-ля, капец. Мы еще летим. Конечно, будем падать. Бам, и упали. Новый рекорд, хорошо. Мы пошли. Вот этот мой брат. Быстро включили, смотрите, куда я лечу. И смотри, сколько у меня топлива. Да. Хорошо. Все, у меня закончилось топливо. И видите, врезался. Хорошо, довольно-то. Всем привет. Еще один раз. Вот я вам сейчас покажу, где мой рекорд. Так. Ай. Плохо. Очень плохо. Вот эти очень тяжело пройти, сказать правду. Это очень тяжело. Я вам покажу. Раз, вот, уля-ла. Так.
Фух. Пронесло вроде бы. Так, ну тут это все легко. Тут просто завод. Так, аккуратненько тут. Топливо уже заканчивается. Плохо дело. И вот уже все. Топливо заканчивается. Все закончилось здесь. И вот это мой рекорд. Вот. Все, это мой рекорд. Вот так сейчас выглядит этот мой самолетик. Я плохо взял. Я очень плохо взял. Так, еще один раз. Нет. Опять. Короче, вот сразу нажимай. И давай. Вот сейчас попытаемся вот пройти вот сюда. Давай. Я из-за того, что я слишком быстро, я типа не пролетаю над ним. Вот разочек. Раз, два. Да, я не могу это уже проходить. Вы понимаете, типа просто. Смотрите. Вот так, сейчас попытаюсь вот. Как? Я вот сейчас вот как бы вверх. Посмотрите, что тут вниз. И вот сейчас. И. Нет, последний. Хорошо. Все, мы знаем, наверное, больше. Сейчас. Я не знаю, как это пройти. Я не понимаю, как это пройти сейчас. Ой, ну давай, взлетай. Давай. Нет. Ура. Очень. Кайф. Это смогу. Рекорд поставлю. Вот это последний раз. И я заканчиваю так. Не. Я уже это второй. Вот он сижу, поставлю новый рекорд. Так. Газ. Опа, первый. Глянь, даже меня видит, они просто меня не догоняют. Гля, смотрите. Тут так. Тут вот так. Раз. Опа. Оп. И давай. Замечательно, прикиньте. Представляете? Ой, нет, давай. Ух, новый рекорд, ура. Это новый рекорд. Мы очень рады. И давай продолжим дальше. Давай, газ. И уже все. И на этом видео заканчивается. Всем подпишитесь, поставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.